экспертиза директора. У меня к Игорю вопрос будет. Украина окружена странами, у которых вал внутренний продукт выше 3-4 раза. По-разному это Россия, Турция, больше чем в Украине. И темпы, и темпы прироста ВВП также выше. Нам, чтобы их догонять и не быть таким каким-то вакуумом, необходимо стабильно 7-8% прироста ВВП каждый год. В то же время это сложно достичь, потому что у нас очень изношена инфраструктура и производственные фонды основные. И структурно наша экономика не очень, потому что мы знаем часть укладов экономических, третьих, низких, которые не дают высокую норму добавленной стоимости, ну где-то 60% и больше. И времени сильно у нас нет. Мы знаем, чтобы возобновить доверие, получить деньги зарубежные, уже озвучилось, надо 3-5 лет примерно. В то же время вот эти такие негативы у нас озвучивают и наши возможности. В чем они состоят? Прежде всего, это запуск процесса модернизации нашей экономики и оборудования, но с участием наших предприятий. То есть тех предприятий, где цепочка добавленной стоимости создается у нас. Вагоны, краны, сельхозтехника и так дальше. Тут решается, если бы это получилось, решается сразу аккумулятивно несколько задач. Во-первых, мы обновляем основную инфраструктуру, мы загружаем работой наше машиностроение, которое очень зависимо от экспорта. Мы знаем, Загружаем. Увеличивается доля машиностроительной продукции, увеличивается часть структурной экономики, экономики, которая более высоких экономических укладов, ну и, соответственно, создаются рабочие места, и это очень сильно ускоряет рост внутренний. В то же время мы знаем, что нету средств. Так вот, у меня вопрос состоит в следующем. Чтобы запустить эти процессы, очевидно, нужна слаженная работа правительства и регулятора. Без нас банком, возможно, здесь не обойдешься. Вопрос состоит в следующем. Реально ли рассматривать возможности финансирования целевых программ, например, обновления вагонного парка, локомотивного, кранового, как примерный, э, при условиях, когда Национальный банк дает прямое рефинансирование под эти программы, чтобы получить недорогие деньги, например, 7%. Соответственно, уже этими деньгами распоряжается какой-то наш банк, возможно, банк развития, с тем, чтобы конечный заемщик, деньги поступают нашему производителю, и чтобы он получил этот заем не больше, ну хотя бы чем по 12%. Вот возможно ли такая схема,